Добрый день, вас приветствует комиссионный магазин «Империя». Мы находимся в городе Магнитогорске по адресу Карла Маркса 220, либо Ленина 17/1. Сегодня к нам на продажу поступила такая стиральная машинка, называется она Samsung. Вы видите, как она выглядит, чистенькая, аккуратненькая и, как говорится, год выпуска у нее хороший. Видно, что это нового поколения стиральная машина Samsung, 5,2 килограмма, ширина 60, глубина 50, а высота 85 сантиметров. Обратите внимание на ее внешний вид. Достаточно аккуратненькая, чистенькая и привлекает мое внимание. Мне нравятся Samsung тем самым, что они очень легкие в эксплуатации, ну и, конечно же, в управлении. И еще мне нравится Samsung тем, что здесь у нас есть функция детское белье. Это очень хорошая функция для того, чтобы отстирывать вещи, полотенца кухонные беленькие. Кто любит белые кухонные полотенца, эта машинка как раз подходит для таких хозяек. Здесь 1000 оборотов, оборотов в минуту. Вы видите, как она выглядит. Еще раз поближе посмотрим. Здесь у нас выносное табло. Ну и как ей управлять? Достаточно все просто. Выбираете режим. Здесь загораются лампочки. Какой режим, например, вам нужна шерсть? Вы набрали, повернули здесь вот барашек, и загорелась вот эта лампочка. Значит, будет функция шерсти. Здесь она автоматически вам выставит время и отжим, и температуру она выставляет самостоятельно. Но здесь это можно и отрегулировать. Если вы хотите отжим отрегулировать сами, то можно на эту кнопку нажимать, и она будет вам показывать, при каком отжиме будет проходить стирка. Также вы видите здесь Argentum Plus. Это говорит о том, что здесь у нас такой блок небольшой стоит, он у нас серебряный, к нему подходят проводки, и с помощью, если вы нажмете здесь, то с помощью этого Аргентума будет водичка дезинфицироваться, то есть будет с ионами серебра. Это говорит о том, что ваша стирка будет антибактериальная, это первое. Ну и второе, у вас после стирки машинка будет, как говорится, святая вода, сами понимаете, что она делает. То есть святая вода, там и ионы серебра находятся. Здесь то же самое. Через серебро, через элемент серебра будет проходить водичка, ну и, конечно же, плесень она не даст распространяться, ну и неприятных запахов здесь тоже не будет. В этой стиральной машинке есть еще и ночной режим. Это говорит о том, что она будет стирать достаточно тихо, то есть чтобы вас не тревожить во время сна. Она сделает это очень тихо и, как говорится, простирает качественно. Также есть быстрая стирка, ну и как у всех стиральных машин, здесь есть основные функции. Это хлопок, цветное белье, синтетика. Ну, в принципе, все как у всех. И есть еще замок от ребенка. Это тоже очень хорошо. Если у кого есть маленькие детки, то здесь можно заблокировать, и он будет крутить, нажимать, машинка не будет отзываться на его команды. Вы видите, здесь у нас иллюминатор серебристый. Выглядит она превосходно. По размерам я уже сказала, 1000 оборотов в минуту, выносное табло, все уже рассказала. И это хозяйку ждет стиральная машинка или хозяина. Интересен вариант. Звоните, пишите, либо приходите к нам в магазин. Не забудьте одевать маску. И если вы хотите приобрести ее в кредит, это тоже возможно. Здесь мы оформляем кредит, и искусственную рассрочку тоже можно перевести из кредита в искусственную рассрочку. Это тоже возможно. Так что звоните, пишите. А если вы хотите взять, не выходя из дома, любой товар нашего магазина онлайн-продажи, тоже есть. Звоните в Viber, WhatsApp, и мы с вами свяжемся на прямой трансляции и поговорим о любом товаре, какой вам понравился. Еще раз покажу, как она выглядит. Вы видите, не ржавая, аккуратная, никаких сколов, ничего нет, чистенькая, аккуратненькая. Посмотрим на заливной лоточек. Вы видите, что здесь тоже все чисто, никаких следов порошка нет. Это очень хорошо. Ну, в принципе, все рассказала, показала. Теперь хозяйку ждет или хозяина эта стиральная машина. Приходите, звоните, пишите. Всем хорошего настроения, здоровья и офигенной прибыли. Всем пока-пока.